Если я исчезну, не буду выходить в эфиры, меня отправят или в СИЗО, или обнулят. Передали мне привет, чтобы я меньше снимала эфиры и вообще выходила в эфиры. Боюсь ли я? Нет, не боюсь. Я хочу, чтобы знали, да, чтобы знал об этом весь мир. Боюсь, сука, за дочь. Все, что я уже прошла за свои 39 с копейками, да, грубо говоря, 39,7. Значит, так надо было пройти. Нервы у меня уже сдали. Сдали по полной программе. Если вчера в суде угрожают новую пидозру, потом передают, что если я буду снимать дальше эфиры, то меня отправят обратно в СИЗО. Это в лучшем случае, а в худшем случае поеду я в деревянном бушлате, блядь, на кладбище. Извините за мой французский, но пошли угрозы. Просто пошли угрозы. Не знаю, это последнее с вами видео или нет. Запомните меня красиво, если что. И для меня, вы знаете, я не успокоюсь. Я просто очень переживаю за свою дочь. А меня это, конечно, очень сильно. Поэтому я сейчас не буду там пару дней выходить в эфир, так надо, но я буду короткие видосы снимать, а ограничения сделаю. Так надо, чтобы мои видео не снеслись, а это, чтобы вы знали, да, если кто сможет потом привлечь их к ответственности. Так что угрозы идут полным ходом, они не останавливаются. Не жалея ни о чем, о том, что я защищала людей, и мужчин, которым применяли насилие, и инвалидов, и вообще обычных людей. Поэтому вы, главное, не сдавайтесь, а все будет хорошо. А воевать с женщина и с ребенком – это удел слабого мужчины. Сегодня, в сличестве судня, сделала необоротные замечания, что я снимала прямой эфир Ютуба. А боятся они ответственности, своих преступлений в отношении моей семьи они и так наделали много всего. Потому что я не замолчала, я шла дальше и писала звернення что-то по грабуванию малолетней дитины, злочин против проти дитинства. решат это все просто так оставить. Я не молчу, поэтому как-то так. Поэтому вы знаете, <laughs> у меня есть такая красивая фотография, очень красивая фотография. И не дай даже, если я все-таки они меня решат брать физически, я очень бы хотела, чтобы эта фотография в весь рост была на моем памятнике. Все, ребят, держитесь, объединяйтесь, никогда не сдавайтесь. И убедительная просьба это к военным ребятам, чтобы им не дали в обиду мою малолетнюю дочь. Чтобы ничего не случилось, чтобы ее не изнасиловали, не убили, не продали никуда в рабство. İzinci